Друзья мои, всем привет! Сегодня 25 что ли, или 6 декабря 2023 год. Буквально через 4 дня наступит Новый год. Так что я желаю вам всего самого-самого хорошего. С наступающим новым 2024 годом, друзья мои. Спасибо, что смотрите, спасибо, что поддерживаете, пишите комментарии. Я все ваши комментарии читаю. И желаю вам в новом году всего самого хорошего, удачи, счастья, здоровья, самое главное. И пусть все ваши желания исполнятся. Сегодня я приехал в лес на дело, взял с собой термос, взял с собой кусок хлеба с салом. Сейчас решил развести костер, разведу костер и еще поднимем кружечку чая, бахнем за Новый год, за наступающий. Кто-то может увидеть ролик уже наступивший Новый год. Будет в то время. А я сейчас попытаюсь развести костер. В общем, кругом, видите, какая погода. Снег с дождем капает. Походил, посмотрел, сухих дров нет. В общем, мне нужно развести костер из сырых дров, чтобы рядом с костром чай попить. И возникает вопрос, как в такую погоду разводить костер из таких сырых дров. Вот они, ветки все сырые. И что делать? В общем, вопрос знатокам. Кто как делает, напишите в комментариях. В общем, я вам сейчас поделюсь своим секретом, как я это делаю. Развожу в такую погоду костер очень быстро, буквально с одной спички. Для этого нужно всего лишь просто-напросто взять из дома сухие дрова. Я взял ящик. Взял пропитанную маслом бумагу. Она очень быстро горит, хорошо разгорается. Но если это не поможет, у меня есть канистра с бензином. Вот такая вот хитрая подсказка. Других вариантов я просто, друзья, не вижу. Ну, смысла нет. Тут может еще палочками друг от друга тереть. Есть гораздо более простые варианты. Все, развожу костер, наливаю чай. Вот так вот легко и просто разводится костер в лесу в суровых условиях. Что там, камера записывает? Итак, друзья, еще раз с наступающим Новым годом. Еще раз желаю вам счастья, удачи в Новом году. Еще раз спасибо за вашу поддержку, за ваши подписки, лайки, комментарии. Ну, я могу сказать только то, что касается сейчас нашего ролика, нашего с вами канала и нашей с вами идеи, которую мы пытаемся реализовать. Я сегодня приехал на дело. Дело это будет не в этих роликах, не на этом канале. Но, тем не менее, с наступающим вас еще раз. Счастья, удачи. Я сейчас чайку бахну. Съем кусочек хлеба с салом. И пойду заниматься делами. Вот такой костер разгорелся. О, сало упало. Вот так вот.